Нужно ли проверять здоровье, если я чихаю после выхода на яркий свет? Подобный феномен называется световым чихательным рефлексом. Ученые пока не нашли точный ген или гены, ответственные за подобное, но примерно у 15-30% людей есть такие проявления, и чаще они бывают у женщин. Исследователи полагают, что подобный рефлекс был нужен людям, которые выходили из пещер или других укрытий, чтобы прочистить дыхательные пути от спор и других возбудителей. Если человек чихает один или два раза, то проблем как бы нет. Но у отдельных людей череда чиханий может быть более десятка, и подобное представляет опасность. Я уж не говорю про неудобства. Скажем, водителю после выезда из темного туннеля это может быть банально опасно для жизни.